Dámy a pánové, je mi ctí vás přivítat u 9. epizody. Máme tu samozřejmě naší hru Metro 2033. Teď jdeme vstoupit konečně do D6. Teda snad. Tak, aspoň teda jako my minulé. No je to pol díla. Vpředí samé seriózní. Ulman, ty komanduješ štormové brigády. Boris, Stepan, vy prikrýváte toho šuta. Артём, Володя, вы со мной. За дело. А куда нам тут торопиться, товарищ полковник? Может, это самое? Перекурчик объявим? Такая нервная работа. Меняки нервни. В аду перекуров не бывает. Вперёд, бой, Шульмане. Бой. Вас ждут великие дела. О, тут мы меняки зазнамник. Мне кажется, мы с детства стали больше похожи на мокрое. Тут он некто шку гудбу. Okay. Teda někdo hodně těžkou hudbu teda. Tu kdo to zavsem nový skelet obranil. Možná vezmeme s sebou, no na brýlky. Ульман, хватит балагурить. Вернемся домой, будешь зубной щеткой сортир очистить. Да, товарищ генералиссимус, так точно. А вот и первое задание. Артём, ну-ка, пощелкай выключателями. Jo, jasně, už je všechno tady odřuje, ale zase, samozřejmě. Ух ты, какая любопытная штука. Так, а тут что? А тут что-то заимовного. Окей, какие ты броки тут имаме. То се годи, не буду лгал. То се годи. А ладно, если это блбе, небо е тут клич негде от того трезора, что я там видел перед хвилей. Но, е тут тен клич. Йо, хоши, я вам то хнет запну, а дойду си еще про тен трезор, йо. Tak, šup, šup, šup. Tak, ten trezor byl tady, že jo? Takhle, tady u toho medvídka, no jo. Je to od toho? Jo, je. Tak, dobrý. O, ty broky tam. 600 armádních nábojů. Vole, já jsem tady nejbohatší v celém metru. Bez tak, tady můžu být absolutní král. Jo, už jdeme dovnitř. Отлично. Ты точно заслужил медаль. Супер, заслужил медаль, за то, что сам спровозил дверь. Там а темно и б страшно. Ульман, ты страшный сарандиста тогда. Эй, поаккуратней с выражениями, солдат. Это не выражение. Это сама А, маме тады. Укам някоу ту познамку další, takže tady máte. Tak ráťoučky, to už jste si stopli, tak. To je durná priměta. Jestli tu je pamět, značí ho kdo dometnul. Tak, buďte vy svině. Pokusíte můj novej kalibr. No tak pojďte hoši. Jdeme, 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 jdeme. Přišel Vočuk, ty vole. Tak to musí být pořádnej smrt, no. On ten Miller má úplně tu stejnou zbraň, jakou jsem si vlastně vzal. Ona je totiž jako docela dobrá, nebudu lhát. Nás jen tak nepřijdou. Ne, rovně si nejdeš. Pokus můj nový kalibr. A sakra. Tak počkej, počkej na chvilku, jo? Tady dnešní objednávky rušíme, jo, hledně. To žere tu munici jak nic, jo. Na tohle moje broky čekaly, jo.
čím to jako vylepšil. Oho, oho, trošku, jakože ho... Savlast. Aha, jsem trošku utek tady pitevní vřavě. Jestli nepřijdeš ty svině na... O jo, mutanti, necháte mě si jen tak nabít dynamko. Nenecháš, jo? Celé tohle říct, které konici. Skoro na dně, co se broků týče. Ok, mám otevřít dveře. Tak. Aha! Nemusel se podle něj úplně odpalovat, no jako... Tady je jenom rychle, takhle poznámka. Okay. Dobře, no. Je to krutý, no. Je to hold krutej svět tady, no. Krutej post-apo svět. Ještě sekundičku. Ještě sekundičku, to už uběhlo. Gotové. Odkryte. Naděť protivogázy. O, plyn tady, no ne. Broku, to se bude hodit. Tady máme, kdybyste se náhodou vzali ten plamenomet, tak munice je tady do něj samozřejmě taky všude. Vše čisto, zachodím. Tak. Hop. Dobrý, tady je to v chillu. Nikdo nikde, hoši. Můžete dávno přijít už sem. Přeším, že si normálně vezmu tu full hlavňovku, no ale... Jako nevím, no to zase budu nabíjet každou chvíli, ale nebude to žrát tolik munice. A ah, s tím se asi jaký nedá mířit. Oh, tady se skoro s žádnou brokovnicí nedá mířit. Jaký jump tam hodí. No tak. Co? No co teď? Co bude teďka? Tam vnizu je prochod. Nám to dá. Drugého vybora nie. Dvinuli potichu. Slyšeli? A doprdele. Tak kde jsou? Tak jdou? Nebo jako... Co? Chci vás nějak rušit, ale
Měli by tady jako teď pětera nosa lidi. Aspoň jsem jako odstartoval to, co ta hra měla odstartovat sama. Aspoň něco. Škody vole. Ale tak jako hoši... Jako máte tady i jiný Spartiany, nejenom Artimovu prdel. Pojďte. Tak pojď. Že přišli. Prýt, to máš s sebou. Slez ty potvoro jedna. Dobrý. A je. A je, já toho pan se bál. Tvoje řežba. Jsem král Leonidas. Tady jsme se Spartianama a bráníme tady. Před Peržanama tady. No, teda my to vlastně dobýváme, trošku nesedí upřímně. Ne, to si nerozsvíce, já jsem tu lékárničku. Nech mě už ty zvíře. Ty vole. Lehni už. Huf. Провознит. Сожри меня, упырь. Она закрыта. Что-то я не удивлен. Някий не, тайный владный бункер асы яко не будет отоврзанный ен так. Ладно. Давай посмотрим, что там. Так точно. Что? Артем, осмотри комнату, живо. Окей. A tady začíná sranda. Slyšíte to taky? Jsou tady všude pavoučci, no jo. Jo, mohli bychom vzít asi kalacha teďka, místo tadyhle z toho. Tak, paráda. Nože. Tak jo. Oni se naštěstí bojí světla, takže takhle hezky je takhle, můžete převrátit a tady probodnout. Tak. Se vině pavoučí. Rychle ke světlu. Ona nemá cenu do nich střílet, protože mají takhle ten pancíř na té hlavě vlastně.
Jo, nebo je takhle můžete brutálně usmažit, no. A máš to. Tohle rychle pryč odsaď. Ha, ha! Ty bysím jedna, teď jsem se lek. Tady je, upřímně nevím, kde ten klíč je. Tady, tady v téhle pasáži to vždycky zapomenu. On je někde hned tady blízko, ale... Já to prostě zapomenu. Slyším už je, to je dobrý, já taky vypadá, že mají potíže. Co mi zmrdí jedni? Sám bude líbit tohle, co? Hm? Proti vohni už tak odolný nejste, co? Staneš stejnou medicínku jak tvoji kamarádi. Hm? Tak. Dobrý. Aha, hořím. A tady je cesta pryč. Tak. Tady jich mohl jumpnout, ne? Tak. Tady máme totiž zápisníček, takže poznámka třetí. Mám na jednu stránku, takže už to mám to přečtený. Tak. To jsou dveře ven, že jo? Jop. No jo, už tam přiběhli. Artём! Сюда! Слава богу! Живой всё-таки. Степана убили. Aha, to je ten, co... Tam nadával, že zabije každýho za toho Borisa, ne? Tam какой-то звук в тоннеле. Слышите? Что-то на нас идёт оттуда. Co sem jede? Что за... Tak to je hustý. Metro! No, tak jedem. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Ještě co? Похоже на автоматизированную систему. Я пойду гляну, что это. Tak nastupte, hoši, jedem. No, můžem nastoupit. Дрянное у меня чувство по поводу всего этого. Ишь, не будьте срабы. Идем. Все чисто. Другого пути тут нет, так что вперед. Кручимо до D6-ки. Следующая остановка – командный центр. Найс. Неужели мы нашли вход в легендарный бункер? Я никак не мог в это поверить. Но сколько человек отдали свои жизни, чтобы... Ну, это скучно неузитель, Артем, а? Tady studuješ, kámo. Противогазы, быстро! Co, už jsme přijeli do D6-ky. No, jinu. Tomu říkám pořádnej bunkřík. Эй, поаккуратней там. 20 лет без техобслуживания не всякая советская военная техника вынесет. О, советскую военскую будову 20 лет.
Za chvíli se tady rozpadne určitě. To tady prohlínem, ne, ježiš, čo se bojíte, nikdo tady není. Hoši, ale musíme jako dělat, tyhle, jako vy si nemusíte měnit filtry, ale já jo. A už jich máme jenom 12 minut, takže... jste jako mohli trošku zrychlit. Co už jako schází ten? Ha? Co už jde? Jo, už jde. Tak pojď, no. Neboj se, teď jsou to jenom dva vlaky. Tady mám nějaký looty ještě. Mám nějaký looty. Знаешь, так я примерно все себе и представлял. Со времен моей службы в армии ничего не изменилось. А этот комплекс будет постарше меня. То их не похопил, но прочас тады падли атомовки, co? Že se Amerika se Světským svazem nepohodli. Tak. Тут наверху должны быть воздушные фильтры на экстренные случаи. Раньше все строили на века. Думаю, система все еще работает. Окей, так главное, ale běž, jo. 12 минут пожар добрый. Так, цайку. Schválně, jestli to ještě funguje. Nejlepší masku. Да ничего хорошего. Перехвалил технику. Теперь придется запускать систему вручную. Там где-то есть запасная пусковая система. Поднимись-ка на тот мостик. Потом объясню, что делать дальше. Окей, пане. Уж там лезу. Артём! No, jsou tady. Jo, jasně, oni jsou jako zakrytý. Dobrý, jsem si říkal. Třetí, OK. Tady. První. OK, tady. OK, čtvrtý. Teď překvapivě druhý. To nasává tady. Pytáme se zapustit systému. Ha! Ha! Ty vole. A on jsem spadl, no tak to je super. Давай, пуск! Ничего не выходит. Давай же, еще раз! Ай, безнадега. Проклятие! Ну а уж то это? О, прямо как в старом добром кино. Все в норме. Артём, уходим. Хватит играть с аппаратурой. Я с ничем не играю. Эй, WhatsApp, брахо. Že se tady neschoval někdo? Asi to prezident nestih. Dobrý den, pane Ullmann. Hodil byste nás posledně. Dávaj! Hm?
Слава богу, нам не надо спускаться до самого низа. Чую, там что-то неладно. А co je tady tak špatnýho? Ульман, налево. Профессор направо. Артём, ты фильтры, пора. Если все карты составлены верно, нам туда. Но как нам ворота открыть? Есть идеи? Артём? Jo, hoši, hned to tady nahodím, nebojte se. Tak, ak, pora. Dobrý, aspoň nám to, ale otevřeno vám to, víte co, to se počítá. Tak tady je munice. Teď ticho, pošli. Dej mi všechno tu munici. Všechno mi dej. O, tady je klíč. To znamená, že někde musí být i trezor. Jasně, ale kde? Kdyby tady tak mohl být trezor, no. Ty bude někde schovaný, ty já jsem jenom slepej teďka. Tak nic, no, serem. Ульман, drži dveř. Vladimír, to tvoje téma. Co ti nutno? Tady předpokládám, asi nebude úplně trezor jako jenom schovaný. Panel DS-22. Ach da, вот же она. Железная парфора. Я всегда говорил, что от армии должна быть какая-то польза. Нет, не зря я учился всей этой ахинеи в армии. Заработало! Ай да оборудование! Так, а теперь зайдем. Ну, Ульман уже дава своего чуда тады. Отлично. Кури, тады за ним заказ курени, окей. Не боеспособен. Ты же добрый ревел, ведь, Ульмана. Четвертый, пятый, восьмой, десятый. Да быть этого не может. Вот, вот он. Один есть. Сейчас я выцарапаю из него всю информацию. Какого дьявола? Что произошло? Твою мать! Резервная батарея села. А что с основным питанием? Ну, кажется, реактор выключен. И отсюда нам его не запустить. Придется спуститься на самое дно и стартануть его вручную. Судя по схемам, ничего сложного. Там все на автомате. Пойдет как по маслу. Издеваешься, что ли? Как ты собрался вниз-то спускаться? Ну, там лифт вроде есть, этажом ниже. Проблема в том, что нам придется тут все отключить, даже аварийное освещение, чтобы ему напряжения хватило. Если другого выбора нет, давай так. Спасибо, Володя. Будь здесь. Следи за приборами. Мы быстро. Артём, Ульман, за мной. Окей. Же мусим тут находить шчаву. Co to sakra je? Знал ведь, что так легко ничего не пройдет. Ульман, вернись к Володьке, прикрой его. Если что случится, я отправлю Артема. Ну, удачи всем. Арчи, я бы радше таки зустал так с ним, но... Так, идем. Идем. Co tu dole je? Co hejbe? Že jo? Uvěrje vymě. Dano teď povsudu rozteklost. Što za mrzost? No shit, tady máme nějakou radiaci už. Ano, tady už to nevypadá tak čistě jako tam nahoře. Je to to, co si myslím. Diavol, lift je zde. Ta dvě zaprta. Přijde se ti vám pod.
Vpěrod. Tyhle z těch sraček pak vypadávají tam ty koule divný. Tak. Dobrý. Zdičí, když do nás vyskočí. Tak. Myslí. Z rudy. Dobrý. Aby jako, já vám ukážu, co se stane, když to nestřelíte. To vypadá fakt nechutně. Kuchy, co to je? Tak, v chillu. Všechno tady vystřílíme takhle rovnou. Tady je, myslím, to ne, no, je tady. O, to je už třetí poznámka, jo, no, tak sorry, no. Tady máte první stránku a nebo zemřeme druhou stránku. Aha, вот он. Надеюсь, он еще работает. No jo, Ulman, ty jo, náš tipálek. Невидимые наблюдатели. Да как можно в них верить после того, как этот шут так загадил поляну? Товарищ полковник, вам сейчас надо в реакторный зал попасть. Главный реактор стоит прямо по центру, рядом с пультовой. Спуститесь на лифте до первого этажа. А там по лестнице наверх. А что то я? Дальше я все объясню. Господи Иисусе, какого... А теперь-то что? Володя, видел бы ты это. Артём, теперь держись. Фуй, так ты пожарнее не хуй. Эта мерзость на полу наверняка ядовитая. А тут еще и газ. Нас так надолго не хватит. О, добрый. Сейф. Do hajzlu. Bacha, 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 kámo. A co stihlo vět? Ty sračky, ty jo. Vypadá jaké moskyt prostě, ty jo. Tohle to, o můj bože. Fuck. Prokletě. Je dobře, no. Tak jdeme. Je své bezpečí, hele. Оно опаснее, чем кажется. Странно говорить, но мне жутко. А, очевидно, вам доступ. Артём, давай ко мне. Замчено, сюда замчено. А что это? Где же у него кнопка? Кто бы сомневался, товарищ полковник, там все автоматизировано. Просто вводите команды. Легко сказать. Но что за бардак? Так, ладно. Запуск реактора. 1, 2, 3, 4. Вроде ничего сложного. Построено для дураков. Вот сейчас и проверим. Товарищ полковник, мощность на четверть. Надо на полную. Чертям свинячим. Лучше у нас уже все равно не получится. Давай.
Что за дьявольщина? Эта дрянь еще и сопротивляется. Да что за ересь? Система ручной активации, гидравлика. А, черт. Артем, теперь задание на миллион. Видишь там кран под потолком? Забирайся в кабину. Это резервная система активации. Там есть захват и манипуляторы. С ней мы сможем поднять стержни. Ты дуй туда, я отвлеку эту тварь. Ну, сейчас или никогда. Эй, si mi dělá slabo odporná věc, všimne. Tak. Fuj, právě mě to poblilo. Fakt nechutný. Pryč o tejhle tý sračky a vůbec, co to je, ty vole. Buď ono neladno, listy my prošelkali. Slava sovětom, raňše všeho strojili s запасом. Тут есть еще один. Пошли сюда. Вернемся позже и закончим это дело. Сначала давай разберемся с твоими чертами. No tak tomu říkám štěstí, no. A další metro. Tak, poznámka. Dobrý. Co jedem? Dobrý. Этот лист вас прямо на станцию поднимет. У нас тут все под контролем, пока вроде все пашет. Возвращайтесь в точку старта. Ульман ждет вас там с подарочком. Ты вола. Ты только оглядись, Артем. Это же наше наследие. И наше будущее. Это что, танки? Невозможно представить себе, какую власть дает своему хозяину это место. Какую силу. Ты вола. Мы сможем огнем и мечом отвоевать это армадный склад. Снова стать повелителем земли. Мы перестанем жить и дохнуть в подземельях, как крысы. Будем строить дома до небес. А в метро спускаться только, чтобы домчаться от одного конца города до другого. Слово «человек» будет снова звучать гордо. Скажите, товарищ полковник, а кто сильнее, вы или Супермен? Гори в аду со своими шуточками. Видел бы ты создание, которое живет там внизу. Ну ладно. План действий таков. Мы с Артемом выдвигаемся в Останкино. Попытаемся забраться на башню. Дадим вам координаты и будем корректировать огонь. Ты останешься здесь, прикроешь Володю. И попробуй достучаться до наших, чтобы прислали подкрепление к башне. Ну, храни вас, ну, в кого вы там верите. Так. Возьмем тady на заміжування ракет. Виразимо. Полагаюсь я только на Сулмана. Всем остальным плевать и на нас, и на то, что мы тут человечество опять спасаем. С
Сойдя с поезда, мы с Мельником выбрались на поверхность у концертного зала имени Там, Королёва. Где то všechno začalo, там то и скончи. Ale to Именно тут si necháme на příští эпизоды. Takže doufám, že se vám epizoda líbila, pokud ano, tak určitě zanechte like. A určitě pokud mě chcete podpořit, tak hoďte odběr, aby vám neunikla ani jedno nový video. A to je tak nějak všechno, takže zatím čus.